В загрузочном экране этого уровня мы зажимаем Quick Save и делаем Save Glitch. Переключаемся на 100 FPS, разбиваем выстрелом третье стекло и падаем вниз. Обязательно нужно переключиться на 100 FPS, потому что на 30-ке он здесь может застрять. Вот видите, застревает. На 100 FPS не застревает. Вообще это одно из самых сложных мест в игре. И все очень будет сильно зависеть от того, в какие тайминги вы все сделали. То есть, насколько быстро вы прошли вот этот первый сегмент сейв-глича. Насколько быстро вы с первой попытки или не с первой попытки взорвали вот этот лазер. Мы должны успеть в идеале подобрать вот эти вот патроны к кольту, снайперку. После этого развернуться назад и, входя в эту дверь, мы должны делать сейв-глич. Это в идеале. Но все зависит, я говорю, от того, как быстро вы все это сделали. Давайте попробуем еще раз. Если взрыв лазеров не с первого выстрела произошел, то это довольно хреново. Вот, я захожу в дверь и на прыжке делаю сейв-глич. Я должен приземлиться где-то на середину перил. Если я не долетаю или перелетаю перила, то это довольно хреново. По таймингам, либо потеряю очень много хп. Собственно, грузимся, и в падении с перил мы должны взять снайперку в руки. Вот мы падаем на вот эти вот металлические листы, которые здесь находятся. И когда я вот сейчас соскользну на красный ящик, который находится слева от Макса, я должен буду сделать выстрел из снайперки во врага, который находится впереди меня. Поскольку мы находимся в сейв-гличе, не забывайте о том, что пули будут лететь выше, чем то место, куда вы целитесь, то есть выше, чем центр экрана. Поэтому целиться нужно довольно низко. Дальше мы вот его убили и делаем кувырок фронтальный для того, чтобы враг, который находится сейчас справа от нас с диглом, он по нам не попал. И также в этот момент я делаю сейв-глич еще один. Подбираем обязательно кольт. После этого сейвимся, разворачиваемся, и мы должны нажать вот на эту кнопку. Нажимаем и кувыркаемся в стену. Еще один сейв-глич. Вот здесь довольно неприятное место, потому что вот эту бочку очень часто враги взрывают, и она убивает Макса. Мы должны кувыркнуться вот в этот угол. И сейчас враг должен эту дверь открыть. Да, вот он ее открывает на кувырке. Мы прыгаем обычным прыжком вот на этот деревянный ящик. И на ящике мы сейвимся обязательно. После этого мы должны с ящика соскользнуть вот в этот угол. Обязательно вот в этот угол. Не пытайтесь соскользнуть прямо в открытую дверь для того, чтобы немножко сократить дистанцию. Вас просто убьет этот враг с кольтом. Мы его убиваем снайперкой. И очень важно успеть отойти от прохода до того, как будет окончание катсцены и фейдаут экрана. Потому что фейдаут экрана, опять же, перехватит управление, у вас Макс встанет на месте, и если вы очень плохо подгадаете тайминг, то вас просто убьет граната, либо очень сильно надамажит. Здесь крайне нежелательно получать урон вообще, потому что вот именно вот этот уровень и следующий уровень на заводе, там придется очень много вступать в перестрелки. Ну, собственно, после этого мы подходим вот сюда. Давайте покажу еще раз более простой способ, как, собственно, начинать этот уровень. Начинается так же все. Если у вас так получилось, что вы не с первого раза взорвали мину, то, соответственно, вам нужно будет сейв-глич вот этот вот после подбора патронов прожимать чуть раньше. Берем в руки снайперку и идем вот сюда. Примерно, когда мы поравнялись вот с этим контейнером, который справа от Макса, нажимаем, зажимаем Quick Save. Кувыркаемся на него и зажимаем еще раз Quick Save. Все, нажимаем на кнопку и кувыркаемся опять же. То же самое, только медленнее, но попроще.
Значит, сейвимся, открываем вот эту дверь. Проще всего перепрыгнуть на перила и вот на эти красные ящики. Дальше мы соскальзываем вниз вот сюда. Вот сюда. Сейвимся, входим в эту дверь и начинаем стрелять в деревянный ящик и в наемника, который стоит позади него. Желательно все-таки поставить ему хедшот. Также убиваем вот этого врага с шотганом. Нужно целиться прям очень высоко для того, чтобы поставить ему хедшот, потому что вы находитесь очень близко к нему. Дальше сейвимся после его смерти, переключаемся на 20 FPS. Я здесь беру беретту в руки. Мы также должны на 20 FPS перепрыгнуть вот эти вот ящики. То есть на другом FPS Макс, скорее всего, не допрыгнет. Давайте еще раз попробую. Значит, также давайте я покажу триггеры. Вот этот триггер, который впереди меня, активирует искусственный интеллект врага с диглом, который находится чуть дальше, чуть выше. Нам нужно примерно вот с этой позиции, где я сейчас стою, сделать суперджамп. Это можно сделать на кнопку лучшего оружия, вот, либо просто через инвентарь. Вот, я этот триггер не задел, и враг с диглом, он не активен. Если вы случайно задели триггер, то, ну, в принципе, не страшно. Не очень высокая вероятность того, что он вас убьет. Просто расстреливаете его с кольта. Заходим вот в эту комнату на диагональном стрейфе. И примерно вот на этой позиции, видите, где вот трубы, хер знает даже как назвать. Короче, где вот эта вот перекладина обжимает трубы. Мы переключаемся с диагонального стрейфа на фронтальный бег и начинаем стрелять префайером в стену, из которой сейчас выйдет враг. Ну из-за того, что я манипулировал паузы, конечно же, опять все пошло по пизде. Давайте еще раз. Стреляем обязательно префайером. Этого врага убиваем. Дальше. В зависимости от того, установлен у вас widescreen fix или нет, будет разное поведение врага, который находится вот за этим углом. У меня widescreen fix не стоит. Ну, я так полагаю, это из-за того, что widescreen fix меняет немножко FOV, и, соответственно, у вас есть vision как бы на этого врага. И в зависимости от этого у него меняется искусственный интеллект. Может быть, это и не так. Короче говоря, если у вас widescreen fix не стоит, то он не будет выбегать. Вот сейчас будет. Сейчас я выбегаю, да, он здесь находится. Если widescreen fix установлен, то он выбежит вам навстречу и будет немножко сложнее убить их. Вот сейчас вот видите, из-за того, что я загрузился, опять же, искусственный интеллект поменялся, и сейчас этот враг вел себя так, как будто widescreen fix у меня стоит. Давайте я немножко его убью. В любом случае мы его убиваем и бежим вот сюда на диагональном стрейфе. Дальше есть два варианта прохождения следующей комнаты. Я предпочитаю просто расстреливать всех с кольта, префайром опять же. Желательно не получать урона. И вот здесь целимся тоже выше, очень высоко целимся для того, чтобы вот этому врагу попасть в голову. Так будет больше вероятность. Нужно потренить это место, оно довольно сложное. И второй вариант прохождения, это мы кидаем гранату. Вот. Одного она гарантированно убивает, второго как повезет. Я, честно говоря, не тренил бросок этой гранаты, мне не очень нравится эта страта, потому что вам приходится здесь все равно приостанавливаться. Я предпочитаю с кольта расстреливать. Также у новичков иногда бывает такая ситуация, если часто сейфлоудится вот здесь или в коридоре перед этой комнатой, например, если вас убили, то может активироваться искусственный интеллект у врагов, которые стоят вот здесь впереди. И они побегут навстречу вам и могут заблочить вот эту дверь. Давайте даже попробую это продемонстрировать. Вот, возможно, это зависит еще от FPS, но дверь вот эта вот блочится иногда. Она довольно багованная. Что делать в этом случае? Можно попробовать несколько раз прожать паузу, и видите, вот дверь открывается. В идеале здесь, конечно, еще сделать суперджамп вот на эту лестницу, чтобы немножко засейвить время. Еще также один момент, связанный вот с этой дверью. На Unlim FPS Макс не может здесь просто пройти пешком, нужно именно прыгать. На 100 FPS, в принципе, он проходит здесь спокойно. Также вот враги, о которых я говорил, которые блочат, они находятся вот здесь, вот в этой комнате. И опять же, дальше в зависимости от того, стоит у вас widescreen fix или нет.
Если у вас вейдскрин фикса нет, то вы можете спокойно на диагональном стрейфе просто пробежать вот этот коридор, и они на вас не сагрятся. Если у вас стоит вейдскрин фикс, то, по-видимому, тоже как-то, я не знаю, фоф, либо что-то еще меняется, и они будут агриться на вас практически всегда. Единственный вариант, это очень редко они не агрятся, если вы прям параллельно стене идете. То есть вот так вот на боковом стрейфе. Но у меня вейдскрин фикс не стоит, поэтому все спокойно проходится. В принципе, если у вас стоит вейдскрин фикс и у вас никак не получается этих врагов обойти, то можно просто на кувырке пройти. Главное, кувырком не заденьте вот эту дверь, иначе она откроется в их сторону, и они выбегут, и у них будет вижен на вас, когда вы заходите в триггер окончания уровня. А так они сами откроют эту дверь, но будут тупить и не смогут открыть ее. Все, здесь конец уровня.